Солнце, видишь? Ты чё? Чихает. О. Ну давай, кускус. Иди сюда. Чихать перестал. Перестал чихать, да? Сколько можно? Сколько можно, да? О. Чихать кто? Ну чё ты? Алёша, привет. Не будешь у нас. А вот Алиска так как его схватила, Совсем под солнышко залез. Угу. Ну, мне это плохо, там уже солнце. Анька сразу, ой, я отдыхаю. Я говорила, Тань, так бросил, да Угу. Я отдыхаю. Да, потом это Ну, она не, она только машет, пока ничего не только машет. Когда повыше